Скажіть мені, русский, чи знайомий вам такий принцип, все, що вам буде сказано, може і буде використовувати проти вас. А якщо дивитися, це не просто сказано, а вже навіть зроблено? Ні, келян, ти, по-моєму, зря цю ігру з ними затіяв. Ну, посмотрите, на них вони ж ні хрена не розуміють. Ладно, давайте напрямки скажу. Пам'ятаєте, ви так гордили, що ви совершили саму массувану ракетно дронову атаку, яка полетіла в нашу енергетику. А вы не задумали, что вам теперь будет за это? Ну, сейчас вы должны уже про это догадаться. Это уже даже не намек. Самая крупная атака дронов на российские регионы с начала СВО, что известно. В ночь на 1 сентября украинская сторона провела самую масштабную атаку на российские регионы с помощью беспилотных летательных аппаратов. В общей сложности средства ПВО сбили или перехватили 158 БПЛА самолетного типа, сообщила Минобороны. И там дальше пришла география из почти полутора десятков областей России. Сколько вы? Ну вот столько вы действительно еще никогда не получали. Ну, вам-то що переживати? Ви ж як завжди там все збили, перехватили і, і, і чим-то ще гордились коляни. А, що нашу столицю ще питались по кошмари, так? Да? В тому числі сьогодні ночі. Ну. На м'якесмотрі знову не проходять, так? Да? Ну дивіться, у вас же теж є столиця. Як вона там, кстати? Ну, от якщо нам це привично, то вам як? Непривично, так? Да? Над 16 регионами России сбиты полторы сотни украинских беспилотников. Это крупнейшая атака с начала войны. В Москве из-за падения обломков дрона произошел пожар на НПЗ. Обломки. Опять обломки. Что в принципе это даже правда. Дрон, он же, когда атакует цель, он в момент взрыва, он в что превращается? В обломки. Да, потому правильно кто-то из наших зрителей предложил в прошлой программе, что а давайте следующий дрон. Наш не мене нісенітниця і не обценьки, а обломки. Обломки. Тоді Канашенка нам за це пляхан поставить. Получатиметься, що він ніколи не бреше. Ну обломки ж, обломки. Да, гляньте воно що зараз натворили. Небивали удар ВСУ по Росії, атаковані 15 регіонів, взриви і пожари на Грес і НПЗ. Що известно. Ну, вже известно, що ви теж отримали хороший пендаль по своїй енергетиці. І тим самим виходить, що наша програма це такий стол заказів. Ми скільки разів просили, щоб прилетіло по Омському НПЗ? Уже два рази є, все. А по-московському скільки разів просили. Вже теж один раз є, але ми просили не раз, так що давайте продовжувати. А тим більше, що це оказалось не так уже і сложно. ВДВ за честность и справедливость. Московские НПЗ атаковали дроны противника. Их пытались сбить из автоматов. Другого ПВО не нашлось. Вот так и воюем. Белоусов, Герасимов, где наше ПВО в Подмосковье? Где-где? Ну, не хочу матюкаться, Ну там, где я автор крыла, это выражение. На всех уже не хватает. Все, уже не хватает. Бачите, даже стратегически важные объекты этим ПВО закрыть. Помните, как на Долине, они тоже, кстати говоря, со стрелкотни сбивали, ну там хоть попали. А тут ну, Москва, Москва, она балована. Москва не будет себе позволять опускаться до того, чтобы дроны всяких унтерменшей сбивать. Москва – это там, где гламурно и дорого. Получилось дорого. Анатолий Несмеян. Судя по видео пролета и падения беспилотника по НПЗ в Капотне, никаких обломков и никакого технического помещения, куда они попали, нет и в помине. Аппарат в полной целости и сохранности вошел в самое, что ни на есть производственное оборудование комплекса, после чего и сдетонировал. Как и можно было догадаться, власти примитивно соврали и про обломки, и про то, что они не туда попали. В который раз обращает на себя внимание звуковое сопровождение пролета. Система ПВО стратегического объекта, между прочим, входящего в десятку крупнейших перерабатывающих заводов по всей России, это пара-тройка охранников с автоматами. То есть даже спаренный Максим — это уже непостижимая технологическая мощь, которую дикие люди пещер уже не в состоянии восстановить. Так мы Москву давно не трогали. Ничего удивительного, что ПВО там так прорядилось, думали, уже и не потребуется. Да? У нас тоже, кстати говоря, когда в Киеве там такая большая пауза с обстрелами, то тоже начинает гав ловить. Но если вы на Москве поэкономили, где же тогда ваше ПВО? В других местах она тоже так себе отработала. Дроны атаковали Каширскую ГРЭС в Подмосковье. Глава городского округа Кашира Михаил Шувалов 1 сентября сообщил о попытке атаки тремя беспилотниками территорию Каширской государственной районной электростанции. В Тверской области после атаки беспилотников загорелась Канаковская ГРЭС. На месте работают специалисты экстренных служб. В Тверской области произошел сильный пожар на Канаковской ГРЭС. Губернатор региона Игорь Руденя сообщил, что рядом с Канакова система ПВО сбила пять беспилотников. Одна ГРЭС, другая ГРЭС. Опять все сбыло опять там все горит. Вот поделиться опытом, как вы умудряетесь так все сбивать, что этого никто даже не замечает. ВЧК ГПУ. Перед тем, как ударить по Канаковской ГРЭС, БПЛА сделал над ней несколько кругов, выбирая лучшую позицию для атаки. Работы ПВО не было замечено вовсе. А вы еще говорили, что наши дроны – это не одухотворенные существа. А наш, он, видимо, начитался новостей про их ПВО. С опаской такой подлетал. Все что-то ждал. Потім літав, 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 літав над тим об'єктом пораження. Ніхто нічого взагалі. Він відмовляв, що його так учтиво попросять, культурний. У неї ноги витер перед тим, як вийти. А ви хоч замітили, куди він вошел? там, в двері, в вікно. Ну якщо, що ми вам розкажемо, ну, якщо вам це интересно, звісно. В ходе ночной атаки украинских беспилотников под удар могли попасть металлургический комбинат, три цементных завода и воинская часть ВДВ. Важные истории проанализировали карту пожара НАСА. Ночью спутники зафиксировали температурные аномалии на территории Новолипецкого металлургического комбината, воинской части 106-й дивизии ВДВ в Туле, а также трех цементных заводов в Калужской и Московской областях. Они могли попасть под удар беспилотников, однако подтверждающих это фото и видео пока нет. Более 10 очагов пожара появились ночью на территории НЛМК. При этом Минобороны сообщила лишь о четырех сбитых беспилотниках в регионе. Вероятно, в результате ночного налета также возникли пожары на цементных заводах в Воскресенске и Коломне, а также на Ферзиковском цементном заводе под Калугой. Чисто я не знаю, зачем нам их не цемент цементные заводы, но сам факт то, что говорить их сразу несколько штук, говорит про то, что это какая-то продуманная система. Но даже, дивитесь, если цены не приносит никакой такой мытевой, практичной корости, вот даже так интересно понаблюдать за ихней раскорячкой. Типа что, еще и цементные заводы зачищать? то ну нахрен. Их у нас сколько, где мы столько всего возьмем? У нас на всю Москву три охранника с берданками. Так что смысл расширения типа целей, это це в любом случае правильно. А дальше следующий удар уже нанесет еще один род войск, их ж пропагандисты, которые нанесут им удар в виде истерики. Жива взю. 160 смертолетов этой ночи участвовали в атаке центральных регионов России. Целью были энергообъекты и НПЗ. Есть попадания в Канаково, Кашире, Москве. С учетом масштаба налета можно сказать, что отделались испугом. Противник демонстрирует, что способен втянуть в пространство войны почти всю европейскую часть России. Тут у меня вопрос старый. Когда отменят все фестивали плова, прокисшего варенья и прочей нецелевой траты и начнут все деньги направлять на фронт? Или подождем, пока до Москвы сможет долететь украинская ракета «Гром»? А что, подождем? Мы никуда не спешим. Нам ваші фестивали, кстати, говоря, не мешають. Ви ж взагалі всю цю війну починали як якийсь фестиваль, щоб вам красивіше жилося. А зараз що, вже питаєте всю мирну життя відмінити? І воно стоїло? Да, У нас теж, кстати говоря, іноді теж деякі люблять напустити якоїсь лишній видимості мирної жизни. У нас на таких, як правило, шушукають. Ну, нам то що? На нас напали, ми захищаємося. І зараз ми все то на все переносимо свою защиту на вашу територію. Вам оно, смотрю, трошки как-то так непривычно, да? Но пока норм, да? Ага, надо поднаживать. Масштабы ударов ВСУ по России будут только расти, военкор. Военный корреспондент КП Александр Коц в телеграм-канале прокомментировал массовый налет БПЛА на центральную Россию. По словам журналиста, украинские пропагандисты сейчас дружно разгоняют тезисы о беззащитности россиян. Дескать, армия не способна отразить массированный налет даже в Подмосковье. Коц не согласен с мнением украинской пропаганды. Если отбросить эмоции, то до целей долетели единицы, а сбиты были полторы сотни дронов. Это, в общем-то, нельзя назвать провалом. Это очень приличный результат, который говорит о серьезной эволюции нашей противовоздушной обороны. Даже спорить не буду, вы красавчики, эволюционируете вместе с эволюцией наших возможностей. Вот только вы имеете в виду, что когда вы кричите «Ура!», а у нас некоторые тоже любят так делать, от хорошего процента сбитых БПЛА, те, которые не сбиты и те, которые попали в цель, их количество уверенно Росте. Ну а як ви збиваєте ті, які ви збиваєте, ви самі вже повинні були б паніти, а не поймете нам ще краще. Нам взагалі подобається, коли усі доволі. Наші хлопці доволі, що за одну ніч удається стільки багато все підпалити. І чим далі, тим більше. А ви довольні, що у вас там якийсь хороший процент. А то, що горить, то нехай собі горить, нічого страшного. Головне, що всі доволі. Іділія. А дальше, имейте в виду, эта идиллия еще идеальной.